Buenas Добрый tardes. день. Hoy Сегодня у tenemos нас un тема tema лекции que se llama литературы la и literatura del кино cine в Японии. japoneses. Ам, Очень Es muy интересно говорить о interesante hablar Японии, de очень Japón непросто, y тем muy более, что complicado. для меня это такое все равно Para такое mí es una полупрофессиональное lectura прочтение, como потому что medio я profesional, Японии, porque nunca me возможно, не ocupé de занималась так Japón профессионально, как con английской литературой или tanta американской. profesionalidad como de la Но тем не inglesa o менее, norteamericana. Sin embargo, я me lo себе позволяю permito это сделать, потому что porque все-таки el espacio общедоступно это general de такое cultura en пространство, que которое vivimos nos permite позволяет нам ver las посмотреть obras со que se стороны están на те creando произведения, которые desde создаются. un То есть lado. они Están abiertas открыты para для нашего nuestro познания. Поэтому conocimiento очень y es интересно interesante попробовать ver проследить, qué что es мы lo que можем podemos заметить, глядя notar на viendo el современный cine кинематограф contemporáneo, la literatura Японии и contemporánea de современную Japón. литературу Японии. Algunos Вот некоторые aspectos en моменты, на que me he которые я fijado y quería обратила compartir con внимание ustedes. и хотела с вами поделиться. El hecho А, de que Japón Во-первых, тот факт, что está bajo una Япония influencia находится под grande, довольно importante del большим budismo y влиянием otras буддизма и других religiones. Y религий. si nos dirigimos al Как бы budismo, вот ¿qué если es мы eso? обращаемся к Es una буддизму, собственно, religión что это такое? que Буддизм es bastante религия, diferente en которая comparación все-таки con el достаточно сильно judaísmo отличается o от el иудаизма, от cristianismo. Vamos a hablar un poco de христианства. estas diferencias. Мы не Pero только en говорим об la этих cultura отличиях. В europea el европейской budismo se культуре transforma, буддизм, он surge el budismo zen, que es трансформируется, то bastante есть вот popular вызывает entre такое ответвление, actores, как escritores, дзен-буддизм, который famosos. достаточно популярен среди известных Habíamos теоретиков, hablado, por ejemplo, de писателей. Salinger y sus 9 relatos después Мы de la говорили guerra, с вами о том, что Селлинджер donde пишет los 9 vínculos de рассказов causa y после войны. consecuencia Там нарушены están причинно-следственные связи. violadas. Известный Por ejemplo, Hermann автор Hesse también германский, tiene швейцарский la Герман novela que se Гессе, llama пишет Siddhartha роман sobre Buda. Сиддхарта, где он Entonces, el воссоздает budismo жизнь se Будды. transforma То есть, fuera de конечно, Japón, буддизм pero имеет los преломление principios и с generales del budismo территории Японии. Но son, por вот un lado, основные принципы semejantes a буддизма, otros они sistemas такие, как бы religiosos y, с por одной otro стороны, lado, они diferentes. сходны с Yo другими tengo una религиозными compañera de la мировоззрениями, Facultad de а с другой Estudios стороны, они все-таки Orientales отличаются. que Вот me для меня это había отличие, у dicho меня есть que такая la книга religión del замечательная с Oriente восточного es факультета. completamente distinta de Когда-то las religiones мне europeas y no сказала, le что creí en aquel религия caso. Востока Aquí, совершенно отлична от европейской intentando религии. Я penetrar ей en las тогда не verdades del поверила. budismo, Но вот здесь, entiendo пытаясь que de verdad hay понять muchas историю diferencias con el буддизма, я понимаю, cristianismo. что действительно Y есть ante очень nada, большие, no очень en такие el сильные plan de que la отличия от vida es христианства, sufrimiento, например. И прежде всего в sino que том, la vida что no es tan не в том, что importante en жизнь el человека budismo страдание, а в como en el том, что cristianismo. En здесь жизнь cristianismo, la она не vida настолько aquí важна, как define там. muchas cosas. То есть вот для En cambio, para el христианства, могу вам budismo es абсолютно nada más четко que el сказать, жизнь sufrimiento, здесь, algo она que очень tenemos que важна, и superar, она определяет очень многие вещи. А для буддизма это как algo бы que только tiene una страдание, serie de которое нужно reencarnaciones y преодолеть al по final большому termina счету. con la idea Это de то, conseguir la nirvana, que что no es la имеет vida, ряд no la muerte, sino перерождений, и otro то, что в estado. конце концов Es una заканчивается, sensación и идея desconocida de lo que достижения es el нирваны, budismo. которая не жизнь, не смерть, а какое-то совсем другое состояние. То Esta есть sensación это no такое solo es la незнакомое base de la ощущение cultura того, что такое japonesa, буддизм. sino que hace esta cultura Он, muy alejada, вот muy это ощущение не distinta. только lежит в Esta основе verdad, el буддизма, sufrimiento, но la это делает inconstancia Японию de todas las очень cosas, de que todo surge para отдаленной, ser во многом eliminado. отдаленной, во La многом existencia carece de вот это sustancia, se истинное devora a sí страдание, misma. признание Por tanto, el непостоянства всех budismo se вещей. Все expresa con возникает, la чтобы быть imagen de la llama. уничтоженным. Существование La как razón del sufrimiento субстанции, es оно само nuestro себя deseo. пожирает, поэтому в буддизме оно Son обозначается в tesis буквально. generales y el sufrimiento Причина surge страдания, porque естественно, el наши желания. То есть это hombre tiene общечеловеческие ganas такие de постулаты. gozar, ya que При la этом страдание existencia está возникает, llena потому что de la человек привязан к tristeza, жизни, он el жаждет sufrimiento va a seguir существования, existiendo. удовольствия, чувства, да, поскольку El существование deseo de la наполнено vida, la sed скорбью, por la vida, страдание будет que en la существовать cultura на те же europea времена, parece как algo человек будет жаждать positivo, жизни. Да. Вот такие aquí постулаты no совершенно отличны. es Это solo жажда una жизни, desventaja, которая sino все-таки в algo европейской культуре que socava позиционируется las как bases de что-то la vida humana. положительное, Para жизнеутверждающее, здесь deshacerse становится del sufrimiento hay que не deshacerse просто del минусом, а deseo, как бы y тем, esto что solo es подрывает conseguible en la nirvana, основу que человеческой en el жизни. Вот в budismo es el этом apagamiento буддизм, de todas las конечно, сильно pasiones, отличен. И, el соответственно, чтобы estado en избавиться el от que страдания, uno нужно se избавиться libera от de la желаний. Это reencarnación возможно только в результате достижения y el нирваны, которая в goce буддизме
de la как libertad угасание y страстей. la vida espiritual. No es en vano que Состояние, estoy hablando при de esto, котором porque вы vamos a ver que a освобождаетесь pesar от переселения de душ, todas во древнем estas tesis буддизме tan нирвана rigurosas, понимается как блаженство, veremos que en la состоящее cultura свободе и misma удовлетворении. Вот la все я nirvana это говорю no неспроста, es un потому что logro. мы увидим, что несмотря вот на Bueno, эти tampoco en все todos casos. жесткие Lo que vemos постулаты, en la literatura y мы cine увидим, что в contemporáneos самой es al культуре revés, вот этой нирваны una gran никоим образом не concentración достижение. То есть en то, что мы cuanto видим, al sentimiento но y это al всегда так. deseo. То есть то, что No мы es la видим в búsqueda современной solamente de la литературе, в современном armonía, sino кинематографе, с моей la точки vida en зрения, toda это su наоборот complejidad, la vida y la muerte. огромная концентрация на чувстве, огромная Por концентрация именно tanto, на этих желаниях. es una То есть diferencia это muy не importante de поиск la cultura гармонии japonesa только, это contemporánea de su literatura y оказание cine. жизни во всей своей Un libro сложности, именно famoso жизни que и le смерти. recomiendo mucho Поэтому это de Ruth Benedict, яркий, вот с моей точки El зрения, это crisantemo y la espada, los яркая modelos de la черта cultura японской japonesa. культуры, Ahí en algún современной momento литературы, и eran я могу... entrevistados los Ну, это japoneses que известная vivían книга, en los которую я вам Estados очень рекомендую. Unidos. Мне Era даже un ее proyecto рекомендовали в para какой-то момент. enseñar desde dentro la Она cultura очень japonesa, porque известна. siempre se Рут trataba de que Бенедикт, si era de «Золотой verdad меч. Модели una японской cultura культуры». japonesa Там в какой-то o la момент cultura japonesa vista por el интервьюировали occidente. японцев, проживающих в США. En este И libro это был такой se проект, где conoce показать la изнутри literatura японскую japonesa por культуру, parte потому что de всегда шел los разговор autores о tanto том, это japoneses de японская occidentales, культура, se vieron о чем мы películas говорим, de или это культура propaganda o Японии, которая históricas. показана Западом или Y Америкой. Ruth Benedict, И вот в этой como книге resultado de произошло este определенное libro, знакомство с литературой о Японии vio японца, как la западных, так и creación de la японских авторов. enciclopedia de la cultura japonesa. Были просмотрены Uno de los фильмы ejemplos que puedo пропагандистские, поner исторические, художественные. В результате los conceptos Рут sistémicos de Бенедикт la sociedad japonesa, el для deber, la перевода jerarquía, la vergüenza, igual que этой en el книги paganismo, было la создание вот sinceridad такого, y la можно dignidad. сказать, такой энциклопедии японской La культуры, dignidad, которая, например, вот por один из ejemplo, por примеров, Katsuo который я вам Seguro, могу привести, va a указывающий verse como la системообразующее característica для de Gran японского общества Bretaña. понятие. En Это muchos de долг, sus personajes иерархия, verá стыд, la так же dignidad. как в язычестве, Así es la cultura искренность japonesa, и así чувство son las собственного bases de los достоинства. Вот это чувство personajes y de los собственного valores sobre достоинства todo. потом будет, например, писателем ¿Cómo Кадзуо se Сигуру posiciona la cultura japonesa en el extranjero? приписываться Uno de los Британии. Да, то есть primeros он будет ejemplos искать во многих своих buenos героях вот es это el чувство собственного último достоинства. emperador То есть вы del видите, вот clásico del такая cine японская italiano, культура и такие Bertolucci. Es основы una película sobre China. героев Ese и niño ценностей, es само el собой. último emperador Как позиционируется que en algún японская momento se культура ve en за la рубежом? Ну, это situación один из ярких cuando es фильмов privado del trono, «Последнего porque cuando era императора» по niño итальянскому, Toda классика China lo adoraba, Бертолуччи. después ya И no фильм, tiene конечно, nada, не о ya es un Японии, фильм rehén о Китае. de los То есть вот japoneses этот мальчик, y de это la cultura последний japonesa. император, который Y es оказывается в какой-то herramienta момент de в ситуации, manipulación. когда он Aquí лишается están престола, sus потому что в dos юном esposas. возрасте En la ему película поклоняется salen las guerras Хизуэда, а del потом в opio. какой-то момент El он все Japón большает, es ему llevado становится al сложно. extremo en esta И вот película en этим muchos aspectos que antes nunca se заложником-японцем enseñaban. Vemos японской la tragedia культуры de им Hiroshima y Nagasaki, por с ejemplo, помощью pero его antes происходят vemos манипуляции, показаны los pasos de люди, Japón que показаны llevaron a esa опиумные tragedia. войны. Bertolucci ve el То есть вот proceso здесь histórico desde Япония diferentes puntos de доведена до vista, предела, показана очень pero al mismo реалистично, и tiempo которая el раньше, último допустим, emperador не de China освещались. Вот lo так же, ve как todo, в ve какой-то la момент мы видим URSS, трагедию Хиросимы и ve a Нагасаки, los но перед этим мы japoneses, видим pasa как por бы la те cárcel, шаги por una Японии, serie de которые к этому pruebas привели. y То есть al final Бертолуччи se ve otra vez рассматривает en su palacio исторический donde había процесс с sido очень разных coronado точек зрения. Но при всем при этом cuando вот этот последний император toda China китайский, lo он видит adoraba. все, он видит Ya и entra en el palacio que es museo, СССР, que он siendo видит viejo, y le dice a un niño японцев, он pequeño, проходит через yo había sido emperador тюрьму, aquí. он Y el проходит niño через no le огромное cree, количество pero él разных se lo испытаний, в prueba конце концов он pasando снова al оказывается в trono своем y дворце, где sacando он un juguete que había коронован escondido с ahí. огромным почетом, когда Esa ему persona que кланяется lo había весь tenido todo, lo perdió todo, Китай, и он y con tanta проходит в этот музей уже в comprensión y почтенном bondad возрасте, и он se говорит маленькому refiere мальчику, a что su говорит, а кто esencia вы de такой? Он emperador. говорит, да я был здесь императором. Tenerlo Вы todo y perderlo императором. todo es en И он mucho un tema доказывает свое universal. императорство тем, что он проходит Pero корону aquí и достает vemos las relaciones entre лепешку, China y которую там Japón, когда-то спрятал. То есть этот enseñadas de человек, manera который muy имел все intensa. потерял, El и вот pasado del с emperador такой, es таким пониманием, característico добротой, вот para он как бы Japón y China, реферирует к ambos своему países. Uno императорству. И вот siente иметь все, потерять все, это во многом la naturaleza esta тематика imperial такая универсальная, наверное. de Но вот emperador.
que luego ha llevado al Китай и desarrollo Япония, они de la показаны очень sociedad сильно и при moderna. этом показано ¿Hasta qué вот это punto todo esto está как бы desaparecido? прошлое Eso es императорское, algo para которое pensar en qué свойственно, consiste la характерно для dignidad de esta Японии, persona для adulta Китая, que для ha обеих experimentado стран. То tantas есть вы cosas, que es la ощущаете vergüenza вот ante это sus имперское cortesanos, por начало, ejemplo. которое не имперское начало, а вот Todo как esto, бы вот императорскую Bertolucci lo такую сущность, которая describe de manera потом muy fuerte. привела Otro к развитию ejemplo современного общества. Но в de la какой stепени posesión это все de cultura исчезло, japonesa en los это как Estados могут Unidos судить, да? son Вот las что famosas такое memorias de достойный una император, geisha de что Arthur такое Golden, достоинство этого мальчика, que fue который adaptado снисходил en una до того, película muy чтобы испытать bonita. вот что Pero такое lo стоять перед complicado es que cuando Arthur своими Golden escribió este libro, la светлыми mujer que era приближенными. То есть вот entrevistada, это la все geisha, здесь, мне lo кажется, очень denunció, ярко protestó Бертолуччи описывается. y puso Другой su яркий versión de la пример, visión de lo que собственно, había vivido. позиционирование Es японской decir, культуры este на autor Западе. В violó Америке algunas это знаменитые tradiciones de las que мемуары hablaba гейши Артура ella Голдена, y que ella по которым conocía. снят очень красивый Y фильм. posicionó a Но вся Japón de суть la манera заключается в cómoda том, что para él. когда Артур Голден написал Por эту ejemplo, книгу, то женщина, algunos которую он aspectos que интервьюировал, violaban la гейша, libertad она потом femenina, el honor, los ritos que violaban протестовала todas estas и cosas. написала Y estos свое ritos, видение того, что a было. То есть su он visión, a la visión нарушил de esta какие-то señora, определенные le традиции, parecieron о extorsionados которых она y говорила, о которых respondió con она su libro. знала. La И película es muy bonita, позиционировал Японию так, как ему было удобно. А uno как и disfruta удобно? mucho Позиционировал viéndolo, es una какие-то historia de amor, нарушающие вот de la человеческую свободу, crianza de una женскую geisha независимость que es и precisamente честь, creada para ser una обряды. compañía И вот эти agradable del обряды hombre, показались ей un instituto исковерканными, и entero она с de la crianza de вот geishas, таким pero чувством de manera оскорбленности tendenciosa está vista она en ответила esta película. другой книгой. Это фильм очень Algunos красивый, он críticos все también lo равно vieron. получаете Como огромное siempre, удовольствие, cuando когда вы una его cultura muy смотрите. específica, Там como история es la любви и japonesa, y воспитания cerrada, como гейши, es la женщины, japonesa, которая cuando es posicionada воспитана, чтобы por el создавать приятное occidente, общество otros для países мужчины. o То los есть Estados вот Unidos. такой целый институт Las memorias de la geisha tiene воспитания varios гейши, detalles который para показан, sentir но el опять-таки texto. достаточно Podemos ver позитивно. algunas citas. Как она сама Imagínense позировала que в estamos en un героине этой cuarto книги, tranquilo viendo el как jardín, считали bebiendo té verde, некоторые критики, как hablando de всегда los eventos получается, когда pasados. Y le очень digo, самобытную el día культура, cuando conocí японская a aquel культура, hombre fue el конечно, mejor y является peor de mi самобытной, vida. закрытой, Supongo que después de esto когда ее usted tiene que dejar su позиционирует taza y preguntarme, Запад, другие al страны final, ¿cómo fue? ¿El и mejor o el peor? Соединенные Штаты Porque Америки. no Ну pudo вот haber sido las dos мемуары cosas a la гейши, vez. A некоторые mí también me hubiera parecido подробности, чтобы cómico y ощутить, чем estaría de с вами acuerdo, можем pero por немного, как paradójico всегда, que почитать. será, el día cuando Первое, conocí a да, Tanaka вот Ichiro fue представьте el себе, что mejor мы y сидим в peor de mi тихой vida. комнате, смотрим сад El señor и, Tanaka me потягивая pareció tan зеленый чай, inusual que беседуем о incluso el давно olor de минувших pescado de sus событиях. manos Я me говорю, pareció un день, когда я perfume. встретила этого Estoy человека, был segura de que no lo лучшим годом hubiera в моей conocido, жизни. nunca Я me habría полагаю, после convertido en этого вы geisha. должны отставить Aquí свою podemos чашку hablar и спросить, каким de, же он все-таки был, лучшим или худшим? Ведь не мог же он быть de лучшим и que худшим es algo одновременно. hecho a Я бы тоже propósito, сочла это забавным и este olor a согласилась с вами. pescado, Но este как это amor ни romántico de парадоксально, una день моей muchacha, встречи с Танако de una Ичиро manera un poco стал действительно forzada, лучшим и la худшим в моей жизни. influencia y la Господин Танака imagen misma de la показался мне escuela de таким geishas que vemos en необыкновенным, что este даже libro. рыбный запах, Por otro распространяющийся lado, от его estoy рук, creando казался un мне curso de запахом vídeos духов. de la literatura Уверена, не postcolonial. повстречая я его Puede тогда, ser la мне бы literatura не стало original de la лучше. India Но вот o здесь можно como говорить es о том, что posicionada por Gran Bretaña, нарочито los явственно descendientes мы слышим и запах de India рыбы, en Gran Bretaña. Con Japón la романтическую situación es un любовь poco distinta девушки porque и ahí la idea de la вот colonización es menos утрированное expresada que, por ejemplo, en влияние India и y Gran Bretaña знакомность o школы Portugal, гейш, которая España y показана. С América другой Latina. стороны, вот я сейчас на эту тему Pero рассуждала de и todas веду maneras, целый ven, cuando видеокурс esta по cultura está en постcoloniальной otro литературе. país, hay То есть это distorsiones исконная ahí. наша Pero por otro литература lado, Индии. И cuando как vemos Индия algo con un interés, a lo mejor позиционируется tiene el derecho a existir. Великобритании или потом Ahora ее estoy потомки индусы, как они con la Британию literatura пишут книги, y то cine с japoneses y me Японией atrevo немного a другая hablar de ситуация, потому ellos. что Mi Япония visión, por там supuesto, es колонизаторские вот distorsionada, pero por otro lado идеи, pongo она amor en ello. гораздо меньше, менее Otro ярко ejemplo выражена, чем, bueno например, вот es описывая el Индию libro de или la película. Британию, или описывая Португалию, Aquí ven Испанию и Латинскую una Америку. imagen Но все равно вы de видите, что Katsui когда эта Seguro. культура представлена в другой стране, какие-то ¿No se есть ve la искажения. pantalla? Но ведь
когда мы относимся к чему-то с Es интересом, el libro возможно, это de имеет право Kazuo Isuro, Lo que существовать. queda Например, del я беру día, сейчас японскую литературу и кинематограф, и о que смерти мне говорят recrea la спокойно. vida То есть это тоже мое de видение una в некоторой степени finca искаженное, но británica. Es un autor если это japonés que делается с pasa mucho любовью, мне tiempo кажется, en что Gran это как Bretaña. бы имеет право Kazuo Siguro es существования. un autor muy Еще очень famoso яркий пример это и книга, y и ahí фильм. eh, Вы nos видите describe a здесь un mayordomo británico que es el слайд. guardián de Это la книга dignidad y el honor de una Казуо casa británica. Исигуро. Не видно у меня на Ahí экране что-то. pasa lo opuesto. No el occidente crea la Это imagen de книга Japón, sino Japón Казуо Исигуро «Остаток дня», crea в una imagen которой conmovedora, воссоздает idealizada de Gran жизнь Bretaña, британского dándole поместья. a То un есть это británico автор las cualidades японец, который japonesas, por проводит ejemplo, la огромное количество dignidad времени в que ya hemos Японии. mencionado. Казуо Исигуро очень Este известный concepto автор, va a он estar родовитый автор. expresado Вот он de manera muy intensa. Es рисует un personaje образ muy одной conmovedor que живой después se дворецкой, enamora de esta которая mujer joven. является хранителем Él siempre está en единственного, el что mismo изучено lugar de в la этом casa cuando hay un знаменитом поместье incendio. Стейтли Él dice, Гроув. no pasa nada, pues voy a И terminar lo que estoy здесь haciendo происходит, y может быть, solamente такая después обратная voy a история, ocuparme что del это incendio. не Después Запад está создает leyendo un ужас, libro y él le pregunta, ¿qué es японец lo que está leyendo? La делает Biblia. удивительный, Y él dice, no. Y ella se cree que está leyendo Британии, una novela придавая pornográfica, a lo mejor, de amor. британцу Y японские después качества, да, вот ve que эти, es собственно, достоинства, о una которых мы novela de говорили в amor связи с вашей romántica, хризантемой, muy как раз entrañable. этот концепт здесь будет Y ярко cuando ella se выражен. lo Трогательный menciona, этот персонаж, ella dice, no, который simplemente estoy влюбляется practicando mi в эту inglés. молодую женщину, он Un абсолютно personaje не двигается, limpio, поэтому, conmovedor, когда она una говорит про obra жар, он muy говорит, ну fina, что, я сейчас escrita por un japonés que закончу ama вот 5 дел, и Bretaña. потом я приду и помогу вам Este справиться с proceso пожаром. А inverso потом de он читает como книгу los не очень japoneses трогательную conocen и Bretaña, Bretaña es llamada спрашивает его, el а что же вы Japón de читаете, Europa, Библию? Он говорит, es нет. un А потом она proceso bien думает, что он читает interesante. какую-то любовную или Otro порнографическую ejemplo, литературу, а потом и поэтому скрывает, что он читает. А потом она вдруг видит, что он читает ya en не el роман очень cine, трогательный, романтичный. varias И películas когда она и сообщает ему, так вы читаете que вот a lo такой mejor ya трогательный, habíamos hablado романтичный de ellas en роман, он algún говорит, да caso, нет, pero me I'm just gustaría practicing my repetir English, я просто las практикую свой películas que английский язык. То transmitan есть algunas вот такой tendencias de la трогательный, sociedad. чистый Por набор ejemplo, La талантливое muñeca de произведение, aire, оно написано una японцем, historia muy который любит romántica, Британию. То есть вот этот процесс pero que обратный puede ser ознакомления японца interpretada с другой como la культурой, не английской, americanización de то, что Japón. Англия называют Ahí hay европейской un Японией. Вот он hombre que тоже no es muy joven y muy производит, он atractivo que тоже simplemente этот vive con процесс esta очень muchacha que él usa como una интересный, muñeca, конечно. Но вот pero еще один también пример come con ella, cena con ella уже y vemos todo su кинематографического искусства, día там aburrido y несколько no es una фильмов, mujer, es una которые muñeca de я, aire con возможно, вы el que касались, comete él и мне бы todos хотелось los еще раз ritos y повторить, sacia todos los deseos y фильмы, las ideas которые que передают se le какие-то ocurren. тенденции, которые Esta действуют в muñeca обществе, как мне sale a кажется. la Вот, например, tienda в porque фильме es capaz «Дурная de кукла» caminar, va a una там librería, история está очень muy triste, романтическая, но y cuando история, llega a которая, una возможно, librería, интерпретируется как американизация Японии. toca Потому что мы de видим repente un молодого, clavo очень y молодого человека, empieza a привлекательного, desinflarse. который не просто Y se le acerca любуется un этой hombre joven y девушкой, empieza a которая inflarla он y использует как pegar куклу, el hueco, но который вот porque с sabe que ней para проводит salvar una и muñeca de обед, aire и tiene ужин, que и потом видно inflarla как бы и para весь его devolverle el скучный день, volumen. и это не Y женщина, cuando la это infla, se надувная enamora de кукла, с ella которой y он ella se convierte совершает en все persona viva. обряды En esta и все película vemos свои de manera emotiva желания, идеи, de cómo которые nos приходят ему inflamos на los ум. Вот unos a эта los кукла, она otros, в en el какой-то sentido de момент que nos damos выходит la в магазин, respiración потому что она nuevamente. может ходить. И она выходит в магазин и идет в Y книжный ella, магазин, и она como очень gratitud, грустна. también lo empieza a И когда она inflar a выходит в través del книжный магазин, ombligo она y él задевает за muere гвоздь и начинает porque una задуваться. То persona есть no она puede ser начинает кипеть. И inflada. молодой человек Ahí en la подбегает к ней película и se realiza la начинает ее muerte, que en el надувать, Oriente потому что он es понимает, el что она origen de la единственное vida, el качество, чтобы amor, спасти надувную la куклу, это ее muerte que lleva a la загреть, и nirvana. нужно Aquí ее está bien поддуть для того, чтобы expresado el вернуть ей mensaje объем de ее enseñar el тела. И в sentimiento момент, когда он ее o la надувает, ausencia del то в нее sentimiento. влюбляется, и она оживает. A lo И mejor no es la удивительно americanización, sino долго la показано, comercialización как de la мы sociedad. друг друга Los надуваем. В valores том смысле, что мы tradicionales, дышим друг другом, что el один hombre, la человек дает mujer, дыхание sus другому человеку. relaciones И a nivel дело в corporal, том, что espiritual, она todo тоже esto en esta в película благодарность решает se expresa надувать de молодого manera человека, и intensa. она надувает его
Es una película relativamente reciente. потому что человек это Otra убивать que нельзя. me ha hecho una gran И impresión, здесь как раз-таки la Ruleta de реализована la Fortuna y la смерть, которая Fantasía, во fue многом ganador del означает Festival начало de жизни, Berlín, любовь, también fue и enseñada en та San самая смерть, которая Petersburgo. в конце приводит к Me нирване. То есть вот impresionó здесь ярко con la выраженное cantidad de такое, matices de такой sentimientos. Es посыл, una película вот, fragmentaria. показать чувства, показать Consiste de tres novelas социализацию этих cortas чувств, вот такая даже y некая aquí a организация, la derecha es la коммерциализация primera общества, novela. традиционные Abajo una ценности foto de dos jóvenes. мужчины и Las женщины и dos jóvenes взаимоотношения están en un любовные, coche juntas después de интересные. un То есть rodaje это все в этом y una фильме dice que ha очень conocido a ярко un joven muy interesante, se ha показано. Достаточно enamorado, недавно habían этот hablado фильм был durante снят. 10 horas. Фильм, который меня Y la поразил, otra что в muchacha Каннесе que está тогда он abajo получил одну из премий entiende на que su Берлинском amiga фестивале несколько лет había назад. conocido Он a демонстрировался у нас su в exnovio, Каннском está киноафише. horrorizada, tiene celos. Фильм меня поразил No le dice nada a la amiga, такое pero va количество, hacia такое donde su количество exnovio нюансов, y чувств hablan в нем durante mucho rato передается. Он de такой por qué se habían фрагментарный. separado, quién То есть amaba a он quién. состоит из Y al трех final новелл. todos se И encuentran en una вы cafetería видите, y hay como dos вот posibles справа это salidas. Si se первая queda новелла, con la primera ам, novia, que tenía celos, que le внизу había engañado, por фотография cierto, молодой человек и o девушка. Вот эти две románticamente девушки, va a они seguir sus оказываются вместе в relaciones машине после con la съемок muchacha фильма. nueva. И одна говорит Está todo muy другой о том, что confuso она встретила y очень se desarrolla de интересного молодого un muy человека. И она в него largo влюбилась. Это была y потрясающая встреча. todos Они los matices que разговаривали no existen en el 10 часов. budismo y no И по existen ходу дела вторая en la vida real, девушка, вот внизу она pero sí изображена, она están вдруг понимает, en el что cine, la literatura de Japón ее y son tan подруга встречалась с importantes ее бывшим para молодым eso человеком. y И para она la эмоционально, generación de ну, los она бросается jóvenes. к Me этому parece que en молодому la человеку, cultura своей подруге europea, ничего не говорит. ahí, И молодой человек, ahí конечно, el там interés сыграет, hacia кто el они romance, el расстались, кто amor, кого las любил. И потом relaciones, самая последняя lo сцена, это vemos они все todo вместе en встречаются в кафе, personajes и там два варианта. Остается ли он más со mayores. своей вот той первой Y ahí son muy неревновавшей jóvenes. девушкой, с которой он Por tanto, расстался и es которая была ему interesante неверна, este или он enfoque, esta atención романтически a la vida будет de los продолжать свои jóvenes отношения чудесные вот с que той vemos en девушкой, с esas которой он películas. повстречался. То есть La это segunda такое historia, que впечатление, es todavía которое вы más так вдумываетесь horrorosa, и pero так muy внимательно. interesante, Все ahí нюансы, тех нюансов, которые la мы сами personaje, la предугадать не protagonista, можем. tiene un Тех amante нюансов, которые, конечно, наверное, y даже нет в le жизни, pide но на которые que, кино и литература Японии que обращает castigue такое ella огромное a un внимание. То есть profesor это все suyo, важно. И самое важное, это важно profesor для de молодого psicología. La muchacha поколения. ve То есть, donde el мне кажется, в европейской культуре profesor, там que вот es этот también возрастной escritor, ценз, он y значительно le возрастает, lee а un интерес fragmento к muy роману, любви, отношениям, ah, обычный герой более arriesgado de su libro. Él se levanta такого, y abre la puerta хотел muy сказать, lento престарелого y возраста, ella siente но не vergüenza старше. А y здесь dice это que de юный hecho quería герой. seducirle. Поэтому это Él тоже para вот nada интересен такой tiene vergüenza, es фокус psicólogo, le понимания explica por qué había жизни tenido estas молодежи, ganas да, y который le dice, раскрыт me очень gustó вот этим mucho фильмом. como Вторая usted новелла había еще leído mi более libro y le страстная, pide una но очень grabación, ella интересная, le очень manda la grabación там вот эта y героиня, которую мы видим, у equivocadamente нее есть молодой человек, esta мы даже grabación можем сказать va любовник, al и decanato, el она в какой-то rectorado, момент он prосит y lo проучить sacan por eso de учителя, la которого мы видим universidad слева. А y учитель что-то unos ему años сделал на después кафедре otra психологии не vez очень хорошее. encuentra a И aquel muchacho que вот эта le девушка, había она идет к sugerido этому este учителю, castigo и учитель, y помимо всего bueno, этого, terminan писатель. Она juntos. читает из Y его книги la какие-то очень tercera historia откровенные отрывки. todavía mejor nos abre la И вот esencia de эта toda la новелла película называется «За porque ahí hay dos дверью». jóvenes Он встает очень muchachas медленно, подходит к двери, que открывает. habían И estudiado ей en la становится стыдно. misma Она говорит, вы escuela знаете, я читала y al однажды enterarse какой-то de роман, а esto вообще я хотела вас van a tomar un соблазнить. té, un Он café совершенно не juntas, una смущается, invita a la молодой, otra y высокий después психолог, se да, вот enteran de он que хотел tienen это muchas сделать, cosas потом en говорит, ну вообще мне común очень понравилось, как вы y читаете. a lo И mejor он говорит, habían могли бы вы tenido прислать мне unos запись? И она sentimientos присылает эту запись, a una a la otra, pero después видеозапись, и resulta que no era la una ошибка a la otra, нажимает не sino ту para otras букву, и personas. эта запись, De todas соответственно, maneras, este encuentro les учитель идет permite в conseguir деканат, alguna или armonía. ректорат, и Entonces, утром, estas tres наконец, historias tan за interesantes, это la через ruleta de la несколько fortuna, лет la она встречает fantasía, опять того de молодого lo человека, que который habla de послал lo ее que una совершить persona pudo haber вот tenido, такой un intento de подлог, inflar a и otra persona, de entender. просто они оказываются Esto вместе. То no есть вот tiene такой nada que образ. ver con el А третья budismo. новелла Sin еще более embargo,
es una фильмы. mirada muy Что там cercana al показывают 2 sentimiento. девушки, Una casa которые vacía, otra случайно película que me gusta встретились, mucho. и они Hay un говорят о том, что muchacho, они учились в одном hace классе. fotos de casas ajenas. Узнав о том, что они En учились в одном algún классе, caso, они entra en собираются попить una casa вместе ajena чай или donde кофе. conoce Одна a la приглашает muchacha de sus другую, sueños а que потом está по ходу casada беседы y оказывается, что у них el очень много marido la общего. maltrata. И Él no puede вообще они eliminar al знакомы, что marido, она испытывала очень нежные pero se чувства к этой convierte en подруге. А un потом tercero, оказывается, что igual que они en el испытывали эти psicoanálisis. чувства не Se друг к другу, а convierte en un кому-то tercero другому. Но они все равно y вот этой está en la близости casa de su mujer случайной amada, своей pero el позволяет marido им no lo обрести ve. какую-то гармонию. То есть вот такая Cuando el marido интересная está фишка. 3 desayunando o фильма, 3 comiendo con su mujer, мини-новеллы, él которые siempre está a sus составляют вот espaldas. этот фильм Es tan случайность и догадка, flexible догадка este о том, что muchacho такое могло быть у этого человека, попытка вот как бы y надуть тоже другого juega человека, al golf y al надуть, cricket понять другого y человека. tiene Опять-таки unos абсолютно momentos никакого tan отношения к flexibles буддизму здесь нет. y puede И estar en все la же casa вот de такое manera que su amado lo препарирование, ve y el такое marido de ella no. пристальное Ahí рассмотрение está el чувства. plástico de la Skyfall очень armonía. мне нравился En algún фильм, momento там se ponen тоже en был una молодой báscula человек, y vemos оказывается, que он los dos no фотографирует чужие pesan дома и nada. ходит туда. Es И он él la как-то búsqueda входит de la armonía, в de чужой la дом, где conciliación встречает interior. девушку своей мечты, которая Uno замужем и de los которую обижает autores муж. más famosos, Он не Haruki может устранить этого Murakami, мужа. А los что он mismos делает? japoneses, Он según se no lo considera japonés, pero es становится bien как бы popular en el гид. occidente y Как en в Rusia психоанализе también. мы говорили. Он становится Me гидем gusta mucho дома, su novela Al sur de la все равно frontera, al oeste находится в del доме sol. вместе со своей любимой Ahí el женщиной, но protagonista муж его lleva не toda la видит. vida То есть, когда soñando муж завтракает или y обедает со recordando a la своей mujer de sus женой, он sueños находится за con la que ней. no está casado. Se То había есть вот он separado de ella, está настолько casado con otra. гибок, Y después находит entiende que esa mujer otra vez ha вот entrado en su большой vida. крикет, он играет Quiere ir одновременно, con потом ella, мячик ударить. То viajar есть a он otras настолько islas, плавно quiere pasar и tiempo con резко ella. движется, что он может находиться в доме с Vuela en девушкой как бы avión, так, ella le чтобы habla девушка de его, que su женщина его hijo había любимая, видела, а perecido, муж не видел. То se есть вот olvida здесь totalmente такая de su пластика esposa гармонии. В какой-то y момент en они medio de toda становятся на esta весы, pasión y и мы видим, alegría что они del вместе, nuevo но они encuentro, de видят, repente насколько они друг entendemos друга que уравновешивают. no Как бы sabemos поиск, muy bien si тоже fue un поиск encuentro real o гармонии, поиск solamente algo que pasó dentro de внутреннего su такого mente. De примирения, esta manera tan успокоения. fina, Murakami Один из crea очень esta ярких historia. авторов Una это pequeña Харуки cita. Мураками, который сам Todos los японец, días насколько ves я знаю, cómo не считают se японским levanta el автором. sol, Он очень como популярен hace на un Западе, camino он por el очень cielo y se есть pone, популярен в y algo se России. rompe dentro de Вот мне ti y очень se muere, y близок dejas нравится el arado y роман «К vas югу от границы, к al западу oeste от del sol. солнца». Vas Там todo el día como герой всю жизнь posicionado sin мечтает, он comer женат, ni он всю beber жизнь вспоминает hasta женщину caer своей muerto. Esto мечты, es la fiebre o с histeria которой в siberiana. какой-то момент Me он imaginé un расстался. А потом campesino muerto siberiano в какую-то y минуту он pregunté, понимает, что эта ¿pero женщина qué está снова al его oeste в del доме. Он sol? абсолютно все Metafórico. забывает. Он хочет переехать Shimamoto на movió la другой берег cabeza, no sé, a lo Азову, mejor он nada, хочет a lo провести mejor с nей algo. время. En todo Он caso, no es la misma cosa que estar летит al с sur ней de на la frontera. самолете, она рассказывает ему о том, что No у es la него misma погиб cosa que ребенок. estar al sur de la Он frontera, абсолютно lo забывает que о está al своей жене, но oeste вот в del sol. разгар его Es вспыхнувшей una referencia a algo страстности по elevado новой y a la встрече vez с muy ней, real мы вдруг y понимаем, что algo у них muy до конца abierto непонятно, реально que ли эта встреча le da un произошла tono или только в lírico его a la сознании. narración. Вот настолько Otra novela тонко después de La Мураками Tiniebla, After воссоздает Dark. эту историю. Ну вот опять-таки Antes, небольшой cuando ввод. la Каждый gente день volaba en перед тем, как aviones, на yo creo que востоке todo el mundo поднимается se солнце, acuerda как проходит свой que путь по cuando небу и está en el уходит на запад aeropuerto, за горизонт, la, и что-то в тебе рвется, el умирает. tiempo Ты va de otra бросаешь manera. лук, и ты Entonces, este After устремляешься Dark es lo на que запад от солнца. sucede en la noche Идешь cuando день за uno днем, está как despierto одержимый, y не ешь, не describe una пьешь, ciudad ahí. пока не упадет Abajo es замок. una Но ciudad это и есть enorme. Lo сибирская vemos горячка, desde хистерия сибирян. el vuelo de Я pájaro. вообразил Ahí лежащего на se земле ve como мертвого un сибирского organismo enorme крестьянина humano и o varios интересовался. Да, organismos вот такой dentro de un диалог. cuerpo. Ну ¿Por что там к qué западу todos от солнца? vivimos Очень nuestras метафорично. vidas? Por ejemplo, Симамото опять usted покачала головой. Я не знаю. creció en una Может, familia, ничего. А dos может, и есть niñas. что-то. ¿Por Во qué всяком dos случае, не caracteres то, tan что к югу от diferentes? границы. Hubo algún giro en el camino. Una con un Вот не то, что к bikini югу от minúsculo границы, к está западу от солнца. en Это una такое tumbona резюмирование, seduciendo a todo потому el что mundo и y otra con un возможно, bañador de и colegio hace очень competiciones de реально, natación con los и вот delfines. такая Marie le открытость, miraba a которая los дает ojos. Hay un огромную diálogo. ¿Y лиричность quieres que te периоду lo этого responda todo en un par de повествования. minutos Еще один mientras te роман, estás он comiendo tu происходит, кстати, ensalada de правда, он pollo? происходит Él mueve la в cabeza. аэропорту. Раньше, когда все летали, Ok,
vamos a hablar Вот ahora de los такие clásicos. минуты, я думаю, каждый Lo может. clásico es, por Когда вы ejemplo, сидите в аэропорту,
la очень. Вот imagen, видите, la чем по-разному personalidad de подходят. Kawabata То Yasunari, есть вы и не que здесь, и не fue el там. primer То есть escritor спите и не japonés бодрствуйте. premio Вот этот Nobel, полумрак после мрака, y это то, что ahí происходит pronunció вот в su то время, discurso когда вы не famoso, спите ночью. Вот он тоже nacido интересный de la очень. belleza de Происходит Japón, этот y le город. enseña a los Вот. Это europeos qué es la огромный belleza город. de Мы Japón. видим его с высоты птичьего Aquí полета. tengo Этот muchos город ejemplos. напоминает Dice огромный живой организм. que Или existe un даже несколько misticismo организмов, irrepetible сплетенных в de la единое conciencia целое. japonesa А y почему мы oriental. все начинаем так жить, Yo каждый tengo un своей жизнью? compañero Ну, то en la есть, Facultad de вот Estudios скажем, вы Orientales y родились от одних me родителей, ha росли в одной dicho семье, que el вот у Oriente es девочки от como мужа un globo de появились muchos два colores, настолько pero разных характера. Значит, usted была tiene que tener какая-то acceso a развилка él. на вашем пути. Bajo Там бикини irrepetible чуть крупнее me refiero сигаретного в a la Ташканте, tendencia del пишут budismo zen космологи. y compara el Соблазняя весь budismo белый свет, zen, а другая в la base штормах de la купальник poesía и устраивает japonesa, заплывы с дельфинами на donde берегу. las palabras están encerradas en А conchas и заглянула impenetrables ему в y los глаза. Там lectores no прям deben удивительные esperar вещи. И ты que хочешь, las чтобы я palabras на все это salgan ответила за de пару estas минут, conchas si son пока ты utilizados por el доедаешь свой poeta. куриный салат? Он качает Entender головой. los poemas de los monjes budistas es Теперь немного о imposible, классике. igual que amar estos Классика — poemas. это, например, Solamente podemos dejarnos llevar образ por la и voluntad de los личность autores, Кавабаты intentando Ясунари. penetrar en Это las первый conchas японский cerradas писатель, de las palabras. который получает Нобелевскую Si премию. И вот Zen есть es его incompatible знаменитая con la речь. Он в самой narrativa, Японии рожден. Он en ее la poesía sí lo объясняет и vemos. Al final говорит, в общем, dice, что такое en mis японское relatos hay будда. un Очень no ser, интересно. Вот он в lo своей que se llama речи, nirvana, я pero no es lo mismo que много el примеров nihilismo здесь del приготовила. occidente. Вот он Las говорит bases о mismas неповторимом de мистицизме, nuestra который naturaleza изучает espiritual es японское distinta. сознание и вообще Los сознание poemas de мыслителя. Вот у нас тут temporada de недалеко где Dogen, есть на Восточном факультете la такой журнал imagen «Восток как primitiva цветной шар». Но que нужно, чтобы он canta la спрашивали belleza de las Кавабату. cuatro temporadas es el Zen. Se refiere al Соизместика monje Востока. famoso Dogen y Под словом poeta y sus «неповторимый» я poemas. подразумеваю устремление к Si vemos las дзен-буддизму. obras de este autor, И por вот он ejemplo, сравнивает Camelia, дзен-буддизм, le который puedo является leer основой японской un поэзии. trozo Вот он говорит, de японская narrativa de слова Yasunari Kawabata. замурованы в своих Aquel непроницаемых рамках. otoño, un И año después читатель de la guerra, преследует nacían muchos надеяться, что niños. когда-нибудь En un слова grupo de освободятся от vecinos оков, в которые они nacieron заключены, если 4 niños используются en поэтом, и 4 шагнуть к familias de нам, 10. понять Es стихи después de la Segunda монахов, Guerra cuando hubo un дзен-буддийских baby boom. монахов, невозможно, как невозможно их La полюбить. historia del nacimiento Так de la что flor остается y la лишь vida отдаться nueva. на волю авторов, La подхватив mayor y la песнопения, más взяточки, fructífera de las и забытые parturientas раковины слов. parió То есть вот gemelas, если pero дзен una se для murió прозы pronto. было что-то Había несовместимое, вот demasiado через leche поэзию мы видим y se lo daba a otra какие-то vecina, проявления дзена que очень había ya яркие. И вот tenido в 2 hijos конце y después una речи он hija. Me говорит, поэт pidieron que подскажет eligiera нам un nombre какой-нибудь para ella мистицизм. y Но dije это совсем, Kansupo, o вот как раз sea, la нирвана. niña de Но la это paz. совсем не то, El что называется jeroglífico нигилизмом paz на se Западе. le va, pero en los По-моему, nombres сами Kansu. основы наших душевных устройств различны. Si hablamos de В la сезонной poesía, стихе Долгана porque en el discurso озаглавленный Nobel изначальный образ, se воспевающий dijo mucho красоту sobre la poesía определенных времен japonesa. года, и ¿Qué es la есть poesía дзен. japonesa? То есть вот он реферирует к известному монаху Otro Иосифу investigador Кёлле. de Botticelli, famoso, de Если Renacimiento, мы берем Yoshiro произведение Yukio, dice этого así: автора, ну, например, nunca uno «Камелию», да, piensa вот я en могу sus вам amigos прочитать, о какой прозе como идет речь, mirando за la что он nieve, получает la luna o las Нобелевскую премию. flores. Это Cuando Иосиф uno Ничего admira la belleza de Светлый. la После nieve o войны la рождалось luna, много детей. В моей cuando соседской estás группе pasmado por la один вслед за belleza de las другим 4 новорожденные появились в 4 семьях и estaciones. детишки. Это Las состояние после flores, la Второй мировой naturaleza войны, y las когда sensaciones Япония personales. Esa es la cultura призывала к тому, чтобы japonesa. было больше Y детей. То есть вот aquí эта la история continuación Камелии — del это история discurso, рождения un poema de цветка, это Ryokan, история новой de un жизни. autor del siglo Самое страшное, XVIII, самое también monje плодовитое — citado четверороженец. por el premio Произвело на Nobel. свет двойню. ¿Qué quedará Близнецы были después de девочки. mí? Через полмесяца одна из них умерла. Flores en Один primavera, un оказался cuco en las испытуемым, много montañas молока, и y она las отдавала hojas de его arce en ребенку otoño. соседке. У этой соседки уже было 2 сына, а сейчас родилась Aquí habla de девочка. Ryokan. Меня El alma de попросили выбрать Ryokan, для нее имя. Я ahí vemos посоветовал назвать ее al premio Кадзуко, Nobel то есть Kawabata дитя мира. Yasunari. Иероглиф мир вообще читается ва, а в именах обычно Vemos Кадзуко. su imagen tan Ну вот, если говорить о moderada. поэзии, для того, чтобы, Después потому что termina самой con muchos Нобелевской budistas речи suicidándose, было con много muchos сказано о autores японской japoneses, поэзии. Но вот como что habla de такое японская Ryokan y de поэзия? Опять Zen возвращаясь y уже de не к sus прозе, а к poemas. поэзии, вот другой известный Como un исследователь, autor исследователь habla de otro Боттичелли, то есть autor que es Ренессанса, una gran Исиро autoridad Юкио, para él. знаток El alma de восточной Ryokan es литературы, он semejante a говорит такую estas штуку: мы canciones. никогда так не Se думали, что limitaba a una друзья приходят cabaña на de снег, луну или hierbas, цветы. Вот Япония. llevaba На снег, andrajos, луну или цветы. jugaba Когда con los любуешься niños, красотой снега или hablaba красотой лунного
con los campesinos, pero no hacía conversaciones serias sobre времен года. la fe o la То literatura. есть вот El periodo цветы de и Edo tardío, con природа sus poemas и y личное su arte de ощущение такая caligrafía, вот se была его. oponía a los А теперь gustos продолжение vulgares de sus речи. Вот, например, contemporáneos. Así стихотворение habla Yasunari Рёкана, это Kawabata en 18 su век, тоже discurso известный монах, de los monjes budistas. цитирует También habla de los Нобелевский amigos. лауреат, En известный же писатель. 1927, Вот Akutagawa, que читал tenía «Останьтесь 35 после años, se меня», он suicidó. цитирует Рёкана. Escribí en la «Цветы última весной, mirada. кукушка в Por горах difícil и que fuera листья este mundo, клена el осенью». suicidio no lleva a la iluminación. Por noble que sea el Вот он suicida, пишет о Рёкане. es Душа lejano de Рёкана del догматизм perfeccionamiento. Ni самого Akutagawa ni Dazai Osamu, que Нобелевского después se лауреата suicidó de Кавабаты la guerra, Ясунари. no me Мы видим provocó его вот такой очень compasión ni aprobación. Y él mismo сдержанный después se образ. Он suicidó. потом заканчивает, как многие Es en mucho la comprensión del поддерживающие budismo. буддизм, жизнь самоубийством, как Porque очень многие авторы ahora vamos a ver делают. estas palabras. Si Но вот encuentras как a он Buda, mata a рассуждает о Buda. Рёкане, La о fuerza мире, о absoluta, его la tranquilidad absoluta que стихотворениях. le То есть это permite a как un один budista писатель рассуждает a о cometer другом esta писателе, violencia. который для него Es полнейший fácil entrar авторитет вот en в el этом mundo de Buda, теоретическом sigue con моменте. estas Душа Рёкана подобна этим reflexiones. El песням. templo de Не Daitokuzi en довольствовался хижиной из трав, Murasaki no ходил в Kyoto лобище, es скитался по un lugar пустырям, favorito de las играл с ceremonias детьми, del té. болтал с крестьянами, Kakemono, que но не están en un затевал nicho серьезных разговоров о del глубине веры cuarto de té, литературы. Рёкан в son период ejemplos de la позднего Эдо, caligrafía de Ikkyu. конец Atrae muchos 18 visitas. начало Yo 19 también века, tengo dos своими ejemplos. En стихами uno и dice, своим искусством es fácil каллиграфии entrar en el завоевал mundo de Buda y благодарность es у современников. difícil entrar en el Вот mundo так del diablo. Estas Кавабата palabras me Ясунари persiguen. говорит Yo о muchas своей veces речи, о también своей las прозе apunto. и о поэзии Y el буддийских sentido de estas монахов. palabras es Еще он говорит о no друзьях. limitado. Да, в 27 году, 35 лет, Aquí me permitiría упрямо que покончил aquí с está собой. presente Я no писал solamente el тогда в paraíso, последнем sino el взоре, как atrevimiento de книгу conocer al «Темнота», diablo también. «Самоубийство» Y en не el ведет к cristianismo no es que просветлению. esté Как бы prohibido, неблагороден sino que самоубийца, он далек от совершенства. Ни estos Акутагава, не caminos покончивший с собой после no войны van a ser Дайцай Осаму, propagados. En ни кто cambio, el другой не budismo, вызывал según у него ни entiendo, abre la одновременной puerta зачета. a И самое todos los ужасное, что он mundos сам потом покончил жизнь posibles. самоубийством. То Por есть вот tanto, это esta самоубийство, frase это не tiene muchos просто так. sentidos. Это во Otra многом frase, si ves a un patriarca, понимание mata al буддизма. patriarca. Потому Si что вот мы encuentras сейчас al увидим, Buda, Будда mata третьи al слова Buda. встретит: Es Будда, un убей Будду. Да? eslogan Абсолютное famoso de Zen. спокойствие, Es абсолютная como сила, él которая interpreta este позволяет eslogan. Si las sectas буддисту budistas se dividen сделать en las que такой creen el свой salvamiento desde носитель. fuera Да? y Вот otras que здесь creen el снова эти salvamiento a две través del группы, то есть esfuerzo продолжаются de вот эти espíritu propio, рассуждения. Zen pertenece a las otras. Говорит De о aquí estas храме palabras crueles. El Дайтокудзи, esfuerzo de un Мурасаки no espíritu Киото. propio Это permite en теперь muchos sentidos a излюбленное muchos место чайных autores cometer церемоний. suicidio. De esto se Котелок, trata. что Otro висят на нише ejemplo, чайной комнаты, образцы fundador de каллиграфии la и secta книг, Shin, привлекают сюда de la que посетителей. habla el У меня Nobel, тоже есть два образца. Shinran, На siglo одном надпись: легко XII-XIII, войти в мир fundador de la Будды и secta легко Shin, войти в мир дьявола. que cree en Эти el слова меня salvamiento преследуют. desde Я fuera. их Ha тоже dicho, нередко si las подписываю. Эти personas слова buenas можно понимать nacen по-разному. en Пожалуй, el paraíso, способ ¿qué избрать podemos путь: decir de los malos? легко Entre войти в las мир a Будды palabras или de легко Shinran e войти в мир IQ дьявола. sobre el mundo de Вот Buda я бы y el позволил mundo del себе diablo сказать, hay что здесь не diferencia. только También ha рай, а dicho, здесь no voy a смело tener ni человека un послать alumno. Si дьяволу ves a un тоже. Но в patriarca, mata христианстве al это patriarca. не то, что No es este el запрещается, но destino cruel del arte. это Esta frase, не no voy a будет tener ningún alumno. Es вот этим bonito tener путем partidarios, es никому bonito tener пропагандироваться. alumnos y es una gran Буддизм, prueba насколько ser я tan понимаю, fuerte открывает como para двери ser во capaz de всевозможные matar a миры. un patriarca o un Buda y no Поэтому вот tener эта ni un фраза, alumno. она такая Es el ajenamiento, la многозначная. negación total, Фраза также esta idea de la известная в книжке nirvana que no es la «Убей vida ni патриарха». la Встретив Будду, muerte, убей Будду. sino Встретив la патриарха, cantidad убей de патриарха. Известный reencarnaciones que дзенский después te девиз. permite deshacerse de Если los буддисты caminos de la по-другому vida. трактуют это выражение. Если Aquí буддийские секты nos выделяются acercamos те, un poco которые a la comprensión верят в de lo que es спасение o la извне и которые sensación верят в de que спасение через es una cosa усилие completamente собственного духа. diferente de la comprensión Сектам europea, дзена, естественно, lo принадлежит vacío, последнее. Вот cuando оттуда эти desaparece такие el слова. То yo есть вот y llega la nada, усилие собственного pero no es la духа misma в nada que en некоторой степени Occidente. оно и позволяет Es el ошибочным universo авторам совершить del самоубийство. alma, el Вот vacío donde todas las об cosas этом adquieren идет la речь. И еще один mismidad, пример. donde no hay Основатель секты límites y hay Синга, una о котором comunicación говорит libre de todo con лауреат todo. Нобелевской Ni премии. podemos Он говорит ponerle о el nombre de Синране. armonía. Это 12-13 vек. Pero esta Основатель idea de секты Син, vanitas ya la последователи tenían которой los верят в спасение, estructuralistas, el приходящее esplendor de la извне. nada es un Он сказал concepto однажды: если хороший
del medioevo que es говорится utilizado por los poemas между del словами siglo de la Сократа и Plata. словами El Пелагии vacío, Иуды и мире дьявола в глубинном que no es смысле есть banal, общее, а есть и разница. sino Синрак это la сказал: mismidad "Будешь иметь не absoluta одного donde una ученика persona adquiere среди el alma древних людей universal. De esto патриарха. se В этом trata. ли жестокая судьба искусства?" Но вот эта Es el vacío que фраза no "не будешь tiene иметь nada ни que ver одного con el ученика". yo, Иметь sino ученика tiene это que ver con la прекрасно, иметь nada, последователя это прекрасно. А здесь que вот no es lo такое mismo страшное nada испытание быть del настолько сильным, occidente. чтобы De esto выбрать habla состояние убить патриарха и убить Бога, и Kavabata при этом не иметь ни одного cuando ученика, да. То есть это pronuncia полное su discurso. отречение. Вот здесь, конечно, Hablando un poco de los maestros, идея explica, нирваны, а por нирвана supuesto en это el Zen не hay жизнь, не смерть, maestros, а это качество enseñan a sus перерождения, alumnos el которое потом mundo, le позволяет hacen избавиться conocer от la literatura жизненных antigua del путей, Zen, pero el от этих alumno sigue siendo реинкарнических. el И único вот мы dueño de sus немножко, я думаю, pensamientos y немножко alcanza el пытаемся estado de Satori понимать, что это solo con такое, sus но propios немножко ощутим, esfuerzos. Aquí насколько lo que это importa es la не intuición y no европейское la lógica. понимание жизни. El Это тоже acto понятие del пустота, да? despertar Когда interior, исчезает Satori, я, que los наступает ничто. conocimientos adquiridos Это de los совсем не otros. Es то, на algo muy что importante ломается para на los Западе. Скорее relatos наоборот, это budistas de Seligger. вселенная души, Ahí está la пустота, где práctica все de вещи Kuan, приобретают самость, de где нет transmitir la никаких experiencia преград, espiritual del ограничений, где escritor есть al свободное lector. общение No всего царства. То есть directamente, даже мы не sino можем это cuando назвать uno cree гармонией. las Но sensaciones que le я могу вам permita a сказать, sus что вот в alumnos поэзии вот qué es эта lo que se quiere идея Ванидас, transmitir. она была и у Aquí hace постструктуралистов. И более referencia того, неземное сияние, Kawabata сияющее a ничто, esto. это понятие средневековое, La verdad sobre которым la потом verdad. используется поэтами La, Серебряного la века. verdad То no есть вот cabe en эта las пустота, palabras, está fuera de которая, las palabras. видите, вот она Esto se обозначает себя expresa как бы en la банальным таким, expresión un пустота, silencio ненужность, de а trueno. абсолютная Muchos самость, да, где monjes se человек someten al приобретает silencio. Otro autor вселенскую душу, muy да, вот famoso, об этом Yukio идет Mishima, речь, и это в этом tiene понимании muchísimas novelas. пустота, которая Una не имеет personalidad ничего muy общего traumatizada с también se я, но suicida. имеет что-то общее с Aquí ничто, solamente voy a parar которое en совсем не dos такое novelas, La confesión de la назойливое. Вот máscara. об этом Ahí se пишет trata de los sentimientos del об этом пишет protagonista, también en forma Нобелевский de лауреат, когда confesión, он las представил ряд emociones que свою речь. Вот están еще немного relacionados con el наставники. crecimiento. Hay Он muchos разъясняет, motivos конечно, в Дзен есть homosexuales, наставники, они lo обучают que учеников, но hace de безусловно, Mishima una especie de знакомят autor с древней prohibido, дзенской литературой. Но complicado, ученик остается e единственным inventa хозяином la своих historia del мыслей trauma en и su состояния narrativa. сатори. Y Он достигает está всего это hablando собственными y está усилиями. Здесь tomando скорее el имеет значение motivo интуиция, de una cita de скорее los акт hermanos внутреннего Karamazov de пробуждения Dostoyevsky. сатори, чем La belleza es интеллект una cosa признания. Вот это очень важный момент, но horrorífica, мы porque об es этом моменте indefinible, говорили с no puede вами, когда definirse, говорили о дзен-буддийских porque рассказах Dios Селлинджера, о nos том, ha что hecho там unas adivinanzas. Aquí se acercan las практика orillas y las канов, contradicciones viven буддийских канов, juntas. Yo tengo передачи poca опыта эмоционального от preparación, учителя pero he pensado ученику, от mucho en писателя esto. читающему. Не Si ustedes впрямую, se когда вы acuerdan, передаете ahí знания, а когда вы hay создаете varias ideas en esta помощь, novela, la когда вы idea позволяете cristiana ученикам почувствовать то, y что de вы otras хотите muchas передать. Вот maneras. здесь Es una novela реферирует, polifónica. Ve мне de muchos кажется, puntos de vista cómo Кавабата puede vivir una реферирует persona en los именно hermanos к Karamazov. этому. Y Вот esto es lo que истина retoma об истине, Mishima да, para истины тесный смысл, investigar y истина profundizar близкий. en Это cuán предельно complicada es la vida медитативно в humana. сочетании El primer гробоподобная capítulo. тишина, да, поэтому мы Intenté durante наблюдали mucho за таким tiempo монашеским probarle единством, a la монашеским gente молчанием. alrededor que me acuerdo de mi Еще nacimiento. один Los автор, adultos очень se яркий reían y автор, después decidían que les Юкио estaba tomando Мисима, el pelo огромное y количество его veían a un романов, muchacho очень pálido de травмированная cara no личность, он тоже infantil de заканчивается manera de самоубийством. reproche. Si era Но gente poco я остановилась conocida не o только la на двух abuela, романах его. la Один — abuela, это «Исповедь маски». temiendo Там que цельный iban a tomar сюжет, a su nieto чувство, por el переживания idiota, героя, me mandaba para afuera. вот такое исповедальная Otra novela форма, de Mishima es El Templo эмоции, de Oro, взросления. muy Там очень distinto. сильные Aquí гомосексуальные мотивы, то es есть la historia de un символизируется monaguillo таким, que ve как en бы, el Templo de таким и Oro la запретным imagen de la автором, и belleza сложным автором, y очень en algún momento кричащим se автором. Он entiende que el запоминает такую templo свою tiene que ser травмированную destruido. историю в своем Otra нарративе. vez esta И idea de он que el берет templo construido tiene que ser исповедь маской, destruido. Si он has берет encontrado a un Buda, tienes que matar a Buda. лейтмотивом цитату из El Templo de «Братьев Oro también es una Карамазовых». manifestación Красота — это muy страшная и fuerte de la ужасная cultura вещь. japonesa realizada por Страшная, Mishima. потому что неопределимая. Bueno, unas novelas Определить нельзя, contemporáneas, потому por что ejemplo, Бог diré Sida, una загадал estrella de описывать papel это. Тут estaño, que titula tan bonito. сходится. Тут все противоречия вместе. Aquí esta Я, правда, combinación de las не estrellas, образован, но я la думаю, naturaleza что del mundo real у e братьев irreal, Карамазовых, если natural вы y помните, там artificial, совсем разные
la людей, combinación de la людей naturaleza y христианства, la там есть tecnología людей alta как бы y, разного y толку, bueno, приходят los с разных profesionales de la идеологических cultura de взглядов на Japón me то, habían как contado hace poco можно que no человека жить, да, tienen вот tanta братья tecnología Карамазовы. alta, Именно que эту todavía están тему utilizando el берет fax. Мисима Aquí для vemos esta imagen de papel для estaño, algo исследования muy того, насколько frágil, сложна y también de la человеческая природа. estrella, Первая глава el Мисима. Я очень долго mundo de la пытался belleza del доказать teatro окружающим, japonés, что donde hay помню момент máscaras своего estáticas y рождения. las Вот он начинает emociones цитировать. están Просто prohibidas, всякий nos раз поначалу movemos hacia una смеялись, а estrella, потом hacia la решали, что salida я al над ними vacío, издеваюсь. И смотрели на бледного a la мальчика. falta de Совсем límites. не детских Aquí рисунок, el título неодобрительные, mismo es la укоризненные. quinta И все это были esencia de la cultura какие-нибудь japonesa. малознакомые люди. Normalmente Бабушка, proyectamos nuestros боясь, что ее miedos внуку, a внука otros. сочтут за Vemos la идиота, gente, el резким mundo, lo que голосом vemos, siempre приказывал мне somos пойти nosotros, nuestra куда-нибудь propia imagen, поиграть. una especie de espejo. Еще один роман Me Мисимы «Очень gustaría худой que храм». usted Он también совсем pueda другой. Вот здесь superar el он miedo frente a la sociedad y рассказывает no историю verse юного solamente a sí mismo послушника, en esta который sociedad. видит в золотом храме Dejó de проводника salir прекрасного, de su который cuarto преследует его многие годы. a И он в какой-то septágono момент en понимает, что он invierno en el tercer año de порабощен что-то. И то universidad. есть вот эта опять Le идея, что pegó воздвигнутый al храм marco de aluminio de нужно su ventana уничтожить. Встретил una будущее imagen de cielo какое-то estrellado. отсутствие предельности в Su каком-то cuarto estaba en виде. un bloque То de есть вот золотой pisos, храм тоже daba очень a la яркое avenida проявление, мне кажется, y el японской sol del культуры, sur который durante todo el día Мисима la iluminaba. Se реализует. quedó contento con el Ну вот resultado. современные романы, Ahora siempre например, hubo Ира noche и en su Сида, ventana. «Звезда из Había фольги», mucho очень tiempo antes de красивое la такое cena, pero se название. acostó y И desde aquel здесь она momento, si tenía сочетает ganas de звезды dormir, и dormía природы, да, hasta реального и 18 horas al материального día. мира, и Y главное, cuando estaba despierto, натурального мира и veía de искусственного. manera Вот это сочетание, absorta la господь, потрясающей ventana con la природы noche и estrellada, así empezó su высокой encerramiento. техники, которые, как бы, вот мне только что рассказывали японисты, что Otra некоторые novela, настоящие Yoriko технологии природы Sono, тоже ahí как más allá японцы del не simio понимают. Tiai, Вот что это тоже también me мифология, gustaría что у них citarle очень высокие algo. технologии. Но тем не менее Antes здесь este название, pensamiento видите, и me фольга, excitaba то есть это mucho что-то cuando yo очень estaba ажурное, fuera, это no en un украшение, tren, это цветок. sobre todo cuando И estaba por звезда, entrar en un например, vagón то есть это o из центра inmediatamente después комнаты, de из мира bajar. красоты El в pensamiento Московской de que se обители, nos либо в roba el зоотеатр, где tiempo одни статические que маски, pasamos ahí. и где Y de que запрещены cuando эмоции, estamos к en un звезде, tren, быть nuestra выходом в percepción какой-то se беспредел, distorsiona y los в ojos ven lo que no беспредельность, в existe. пустоту. То есть здесь вот Una сочетаемость даже especie вот de этого названия, engaño. она Toda сама esta по себе такая construcción, el квинтэссенция tren, японской incluso la культуры. palabra tren, no es Обычно мы nada más que una проецируем gran свои страхи ilusión. на других. Por ejemplo, Смотрим на los людей, смотрим на rieles, мир. o sea, que es И то, что una мы видим, это mucha всегда мы atención a сами, la наш tecnología. собственный образ, вот такое Por зеркало. ejemplo, los И rieles, хотелось бы, чтобы и мы pensaba, смогли en преодолеть свои realidad no страхи перед existe. обществом и El увидеть в этом paisaje мире не al otro только lado de la себя. ventana no es real, es un decoro. Он перестал El выходить из tiempo своей dentro комнате в del форме vagón se неправильного deshace como una семиугольника зимой patata на hervida третьем y no курсе. queda nada en la Первое, что он memoria. сделал, прикрепил Así desaparece la vida к en алюминиевой trozos. раме своего окна пленку Los с sonidos изображением debajo ночного del неба, suelo no которую lo hace купил el в tren, магазине «Сделай сам». sino Его комната ah, находилась в угловой части manadas de двухэтажной, cangrejos. выходила No окнами на existe el проспект. tren. И Somos светившееся с юга nosotros солнце que nos везде arrojamos a заливало una gran velocidad sin светом. desearlo. Он Les остался recuerdo que el довольно teatro завзятым. con las Теперь за máscaras окном всегда estáticas стояла ночь. no le Еще permite оставалось a мало ninguna времени до emociones ужина, но salir a la занавеска superficie. запотели. Y Отныне, если las он хочет mujeres спать, japonesas он мог спать только no с опущенным manifiestan лицом. И emociones. спал по He aquí 18 surge una часов в obra сутки. donde hay А tantas когда emociones, tanta бодрствовал, filosofía. отсутствующий взгляд La cultura досмотрел es como si fuera un на окно с contrapunteo para изображением la vida. ночного неба. Так началось его Es la путешествие. oposición de las realidades japonesas, de Еще один lo роман очень moderado интересный, Йорика Сёно, y там за este «Синее océano de урасхай». emociones que vemos en la literatura Тоже del я cine хотела бы вам japoneses. прочесть отрывок. Otra obra de Taiko Раньше эта Hirabayashi, мысль довольно Kishimochi. часто посещала меня, когда я находилась снаружи, не в электричке. Aquí Чаще también всего pueden это ver otro случалось, когда я enfoque, собиралась una войти niña в вагон adoptada, или же наоборот, сразу после того, quitando как de я из него Yoshiko выходила. un Мысль о том, vestido что у нас ridículamente безвозвратно ancho крадут y время, corto, которое мы там Keiko проводим, и о se том, что fijó когда мы едем, en в lo raro de электричке su наше corte. En la восприятие mañana, искажается, и глаза por видят то, distraída, чего на había самом puesto деле este нет. vestido Сущий морок, de например, manera время. И что incorrecta там y su говорить? Вся эта vecina, конструкция, que había частью которой salido является a игрушкой, recoger un даже самой poco de слабой verduras para игрушкой, la sopa просто miso, одна le большая dijo, иллюзия. ¿estás seguro de que Взять, к los примеру, bolsillos tienen que рельсы. estar en la И вот такое espalda? пристальное Keiko se внимание к rió, девушке, pero se которая sintió выдает también свой avergonzada, эмоциональный como si la стресс. Взять, к vergüenza, примеру, la рельсы, vecina думала я. había visto su Ведь на самом vergüenza деле их нет, и misteriosa.
персонаж, который
увлекает Resultó que había настоящим, adaptado a обычно esta это разное. niña Время en un внутри ataque лампоны de разваривается, sentimientos. как разваренная La картошка. recibió con mucha alegría, pero no Рассыпается sabía cómo кусками. tratar con la Памяти не niña. остается No lo вообще sabía ничего. Так vestir по кускам y это estaba исчезает чуть-чуть. completamente impreparada, inapta Грянет para la стук, maternidad. доносящийся из-под Otra пола. obra. Издает El вовсе mundo не en una gota de крик, это lluvia. потрясающие клешнями No es una гомеопатия novela, бегут es полтысячи como si fuera гигантских crítica правд. literaria. Aquí el Нюансов autor никакой nos habla de электрички lo нет. que Это es мы el на siglo de la дикой plata en la скорости мчимся poesía y куда-то, cultura сами того japonesas. не желая. Я вам Aquí la idea напоминаю, что principal es que la статья creación, la obra статическими creativa масками очень siempre está позволяет вообще relacionada никаким эмоциям con lo бывать ни на одно clásico del единство, бывать medioevo на en свет. Japón Японские женщины y es традиционно не lo que выдают своих permite эмоций. И вот здесь появляется a la cultura произведение, japonesa которое ser tan настолько много específica, эмоций una философских, gran cantidad de géneros она poéticos. Y para ponerle la контрапунктом, как conclusión, будто бы она vemos una противоречит жизни. metáfora Да? Вот здесь ярко выраженное común. такое El mundo en una gota de противопоставление lluvia, todo el mundo de реалий Japón en la японских, flor, en la сдержанности, nieve o да, en la колкости, estrella o el papel estaño. тому морю чувств, которые вы Se видите в introducen японской литературе los и términos de философии. la Ну poética. вот еще одно произведение Тайко Yo Хиробаяси. no conozco tan bien Исимонзин. tanka y haiku, Тоже вы que можете son poemas увидеть. Здесь tradicionales, другой немножко фокус. pero aquí es Ребенки muy на importante условленном la ребенке. imagen. En Снимается general, la несколько poesía es смешного, importante la живое, imagen, короткое детское pero estos poemas son любопытство. muy cortos. La poesía Лирика только japonesa es сейчас breve, обратила así внимание se на remonta al странности medioevo, образа. la obra de los Утром monjes, pero по es muy рассеянности надела ей lacónica. платье задом Siempre наперед. fue Да так así. и вывела Y гулять во двор. aquí Ben se Соседка, которая explica именно в que no этот es момент вышла solamente el estilo, sino плясать también el на гладь грядки jeroglífico, зелени для el супа, símbolo мисо, del mundo посмотрела на reflejado девочку en и una gota o держалась. «Хозяюшка, miríades вы de уверены, gotas что de и agua que маме se должны parecen быть entre ellas. насколько?» Siempre es un Тайко poema пришлось pequeño, засмеяться в pero tiene ответ, и una в глубине fuerza души она colosal. почувствовала себя Esta оскорбленной, repercusión de как будто todo el mundo. соседка подглядела и раскрыла Para ее un poeta тайну japonés зря. heredero de la Так tradición уж получилось, clásica, что lo девочку más importante Кейко es la удочерила в reflexión en каком-то la порыве obra чувств, creativa, совершенно la неожиданно даже для conciencia себя de las самой. leyes Она eternas de приняла la ребенка с naturaleza. великой радостью, но, увы, Cuando не знала, как с ним hay обращаться. Не instalaciones умела его dedicadas a la опекать, не música moderna, понимала, por как ejemplo, hay una воспитывать, словом, pantalla оказалась y a la совершенно vez una негодной к imagen, материнству. por ejemplo, un Вот océano. еще одно Aquí произведение. «Мир vemos в la капли belleza de дождя». lo hecho y de lo natural. Здесь La такое, это naturaleza de не Japón es роман, это muy rica, произведение muy такое inusual. La литературоведческое. Здесь situación автор объясняет, что geológica es такое difícil, серебряный existen век terremotos. японской Todo поэзии esto en la море. literatura y la cultura está И bien как бы вот presente. здесь El основная sonido del идея, что océano en творчество, algunas оно все instalaciones. равно всегда связано в Японии с Y классикой en los poemas средневековья. se manifiesta И también как бы la fuerza de la это naturaleza. именно Por то, ejemplo, что vive hoy todavía позволяет el делать sonido японскую estridente del художество grillo cerca de самобытной. la Вот здесь blanca огромное pared de количество un пытий всех almacén. жанров. А чтобы Erizó подытожить el эти pelo en el поэтические pescuezo жанры, de un perro мы видим vagabundo, el общую метафору. viento Мир de в капле otoño. дождя. Да, вот весь мир в этой Una капле. Вот весь ración мир para una. Японии в цветке Estoy и в lavando снеге, un puñado и в de arroz. звезде, и в фольге. Una Мир в persona капле sola. дождя. Ну вот Pongo las помнится manos para один recibir la термины limosna de поэтики. los Я frutos. не буду, не знаю так Una rueda подробно de agua Тайка и se хайку, pegó да, вот al Тайка и extremo de хайку un это camino de montaña. традиционное стихотворение, и здесь Nakatsuka de Pekiro es el autor. особо важно Las общее gaviotas мышление. Вообще gritan en la поэзия всегда noche, очень una важно fría общее mano de мышление, но mujer. здесь это очень краткая поэзия. En el Японская esplendor de la поэзия luna, las краткая, она luces восходит de к barcos de целым pescadores векам, к están por творчеству aquí y por allá. монархов, но она En краткая, una noche как de бы она lluvia, el aroma всегда de un buen puro, была в этой una mujer стилистике. se cubre Поэтому el pecho. здесь En видите, una noche de разъясняется, что primavera, это не en el просто cuarto, стилистика, это tomé еще и как бы agua sin иероглиф, символ, да, resbalar una gota. символ мира Entre las огромной в капле, montañas, las точнее в aguas рядах похожих claras друг на друга fluyen un río de капельках primavera. воды, потому что это En un стихотворение cerezo всегда маленькое, veo при этом los оно capullos обладает henchidos колоссальной силой, en и primavera. редкой ко всему, она Entre становится los редкой árboles ко en la всему миру. luz del Для sol, японского поэта, унаследовавшего una flor de классическую gentiana. традицию, Desde el Рей lecho Куан de la выступает enfermedad veo рефлективная el сторона azul творчества, осмысление и del значение mar новой природы. То есть de Япония это во invierno. многом о природе. Вот Una Тайка casa donde quiero показывает morir, новую музыку que sea современную, un не árbol de потрясающие caquis y un prado инсталляции, там, floreciente. допустим, экран, на котором El viento музыка, de и primavera como el primer día одновременно de mi какая-то enfermedad. сделанная Cuando me картинка, и muera, показывается ya океан, es да, то есть вот entendible. Cuando haya красота flores сделанного и en красота DT. природная, потому что в Японии очень богатые Harasekitei. природные En la ресурсы, montaña необычные ресурсы, там se очень inclinan las flores bajo el viento непростая sobre todo las manzanillas. геоситуация, Las вы знаете, sombras там de бывают flores. землетрясения, вот это Pisé su все mezcla. в La luna литературе и sobre el культуре despeñadero. очень Un всегда día de показано. Вот otoño этот por звук un океана с целой puente en una инсталляцией, то quebrada есть pasa un оно gato. как бы
Bajo la самом montaña no se ven ni стихотворениях los здесь проявляется, pájaros, собственно, тоже sino Kozo. сила природы. Вот La сами flor стихи. blanca del Жив и сегодня ciruelo пронзительный en стрекот la puesta света, del sol, стрекот las сверчка у белой póstumas. стенки склада. La noche de primavera, me estoy casando Взъерошил con una virgen. шерсть на загривке бродячей La собаки, lámpara осенний ветер. de primavera en la cabecera de la cama, lo ha apagado mi mujer. Порция на Unas одного imágenes bien омывает intensas. горсточку Lo que le листьев. quería enseñar Отдельная es музычка. de qué manera el budismo, Подставляю руки принять el sintoísmo, покаянные cuánto подаяния influyen плодам. o no influyen en la cultura. Колесо водяное Hemos hablado de прибилось varias к самой películas, si кромке no горной hemos hablado дороги. de una de las últimas, Ну вот автор еще poniendo un poco la нагоцука conclusión. Декиру. Чайки Ponte al кричат volante de mi ночи, cara. жадная женская Es una рука. película japonesa, es muy larga, de А в 3 лунном horas, сиянии рыбачьих лодок огни y по гусям ahí мерцают. В están дождливую ночь ilógica аромат la хорошей complejidad de сигары la vida humana. бережно прикрывает El грудь. protagonista ama mucho a su mujer y Весенней ella lo ночью в engaña, no комнате sabemos выпил por qué, y воды, не después nos пролив ни damos cuenta капли. de que ella había perdido un hijo. Es un trauma Среди grande гор para ella. светлые воды Y él струятся, nunca le белый dice que ворот. sabe que le está engañando. Después Нависшей ella зимой в прозрачном muere воздухе y вижу la замороженные ama гудоны. tanto que no es capaz de tener relaciones con Меж nadie деревьями más, в солнечном свете цветут pero es capaz de ягодички. poner en escena la obra El tío Что Baña, же болезней велика una de las утолить obras Неву зимнего más tristes моря? de Chekhov, de que trata de Дом, que где la gente хочу es умереть, infeliz, во dворе, чтоб росла хурма, aunque los окна белые norteamericanos lo ven como цветущие. autor de comedias, porque él mismo lo Ветер весенний consideraba, налетает, как y decía que исцелитель todo el моих mundo болезней. ponía sus obras como Стало tragedias ясно, когда y умру, en realidad eran когда на comedias. кустиках чая Es una mirada распустятся pesimista, цветы. pero por lado optimismo Харасипты. también. En Высоко general, горят, Chekhov es pesimista. клонятся цветы под ветром, особенно Aunque ромашки. decía que sus obras eran comedias, Пение entonces el цветов protagonista de esta наступил película на их japonesa смешенье. es capaz de poner al Хурма tío Vanya над en escena обрывом. e incluso utiliza las Телевидение по grabaciones мосту de через su течение esposa переходит porque ella Волга. tenía que tener un Под papel сенью en горы ese даже птиц espectáculo. водяных не видно. E Темная invita a un joven que había Окинув sido Волгу. amante de su mujer, Сливы белый цвет le мчатся pregunta, от quiere палящего солнца detalles, сидеть quiere в saber лосах. más sobre su esposa. Весенняя ночь, Es, и порочная no lo девица выданной podemos llamar обетом. ni conmovedor, es Нежностью tanta la земли по penetración de изголовьям otra persona постелив, жена después de su muerte, погасила. y ahí para dibujar Все bien такие a яркие, esta яркие mujer образы. То есть вот моя que tiene задача, un то, что я хотела destino вам показать, tan насколько вот trágico. буддизм Hay или unas escenas de теология или amor какие-то a una другие религии, Victrola que которые está есть в tocando, Японии, y esto está насколько como они al и влияют на límite del культуру и абсолютно не sentimiento, влияют. del И horror y el мы говорили erotismo, о todo некоторых esto фильмах. Вот mezclado. остался за кадром один из Y последних a lo фильмов, largo de la который я película хотела cuenta бы dos подытожить historias и raras, показать. y resulta «Сядь за руль que a su моей amante машины». le Это habla японский фильм, y le который очень cuenta долго длится, historias он más 3 largas que a часа, su он marido. такой очень Una es sobre пространный, las и там sanguijuelas, настолько нелогично показана вот эта que сложная había человеческая жизнь, и muchas там главный sanguijuelas герой normales y otras que se había Гори pegado a una piedra. очень Y любит otra es свою sobre una жену, mujer que и ve un robo жена en ему su casa, изменяет, и мы не понимаем, почему escapa y al сначала, а día потом мы siguiente понимаем, llega что она y ve que потеряла no había ребенка, llegado la что это policía, огромная sino травма. que Мы hay никогда unas не cámaras говорим ей о cerradas том, por что она toda la переживает. casa, algo bien Потом ilógico, она sin погибает, causas и ni он consecuencias, настолько y ее ella se любит, что inventa он не в estas historias состоянии y las cuenta, y исследовать mientras uno la está всякие моменты, escuchando, он в está состоянии поставить спектакль sintiendo «Дядя lo Ваня». complejo «Дядя de Ваня» — esta это одна из persona самых que печальных sufre, пьес que se Чехова. В общем, reencarna люди en должны el плакать, arte люди o en несчастные. la vida, Хотя, по большому y счету, Чехов después, como говорил, creen los budistas, как бы llega обидеть a большого esa Соломона, и nada que потому está что en он сам algún lugar считал, что sin он писал límite комедии, он так y que говорил. podemos o no Допустим, podemos что ставят sentir. его пьесы как трагедии, а он Entonces, пишет комедии, en esta все в конце película умирают. Но вот lenta, en la такой как бы violación de los vínculos de causa y пессимистический, наверное, consecuencias взгляд de все-таки, estas с одной стороны и ramificaciones, se оптимистический, но все-таки recrea пессимизм, он, конечно, un потерян у retrato Чехова. complicado de una Хотя и persona tan он marcado говорил о con том, la что его cultura пьесы комедии. japonesa Вот y con la comprensión наш profunda герой, de todos он esos conceptos que he mencionado. может ставить эту пьесу, но не просто ее Es ставит, lo он там que le quería использует contar hoy. A записи lo своей mejor жены, tienen потому что она preguntas. тоже у него Espero que должна была ustedes играть lean роль. И estos более того, textos он y ven el в этом своем cine y спектакле vayan a приглашает encontrar молодого otros человека, nombres который todavía придет más к нему и его interesantes. жены. И он расспрашивает, и он хочет знать подробности, он хочет больше узнать о своей жене.
То есть вот это Aquí tenemos настолько, una вот pregunta en el настолько chat. ему Sí, por трогательно, настолько supuesto, por favor. проникновение в другого человека, даже после смерти. ¿Qué И более того, там для factores того, чтобы culturales нарисовать особенности этой женщины, которая так determinan сломана судьба, которая la так violencia en el страшно cine прислана japonés, por ejemplo, en la образом, obra там de все Takeshi Kitano? сцены любви на Ok, огромное la количество violencia музыки, это показано, en показано una вот на revista каком-то literaria. пределе Había colecciones чувства, enteras ужаса sobre la и violencia. Uno эротики, puede ver la вот, violencia de это maneras сплавлено diferentes. воедино. И она Me parece que es la рассказывает idea de la истории, она рассказывает на vergüenza, протяжении фильма две очень странные la истории. Она idea de рассказывает no две ser темы. fuerte, И es la оказывается, что idea она этому pagana. своему молодому человеку El рассказывает cristianismo, por историю длиннее, ejemplo, чем все es la истории, когда она religión во de время la любовных culpa. сцен рассказывает Uno мужу. se Одна confiesa como история culpable. о Y пьянке, en что el при всей пьянке, paganismo es una которую vergüenza no ser жили как fuerte. Por пьянки, ejemplo, одна Aquiles tienes que ser сосалась fuerte y кровью. matar a Другая su история rival. очень странная, что женщина Esta idea de оказывается que во encuentras a времени Buda, ограбления. mata a Buda. А Uno потом tiene ее que estar Будда fuerte приходит на para no следующий день romperse и понимает, o что tiene que estar tan полиции там fuerte не como было para из-за всяких suicidarse. Yo creo que la огнестрельных violencia камер. tiene То есть mucho que абсолютно ver con esto, нелогичные, no нарушенные solamente en причинно-следственные la связи в cultura этих japonesa, историях, но она их pero también puede сочиняет, и verse она en их cualquier рассказывает. И cultura. пока вы их слушаете, вы как будто бы Esta проникаетесь в naturaleza условность этого bestial человека, es который típica para una живет persona. эту жизнь, Es uno de los страдает, lados de la persona y todas las проходит culturas определенные encuentran las реинкарнации в maneras этой de жизни, в другой жизни, в искусстве, suprimirlo а y потом no es el camino de окончательным la арестом civilización. El перед camino de la cultura буддистом, вот в es этой el точке camino de la которая humanización. находится где-то без Una предела, persona где tiene это que ничто, которое мы convertirse можем en или не можем humano. почувствовать. То есть вот Y в aquí этом фильме está очень вот bien эта expresada la некая материя, это dominante нарушение de la причинно-следственных vergüenza, un связей concepto entero, в pero no es огромном típico количестве solamente para ответвлений, japoneses. вот создается этот сложнейший портрет человека. И мне кажется, что вот он окрашен японской культурой, De momento японским no hay más пониманием preguntas. и вот всеми теми концептами, о Es которых я вам tampoco, es говорила, un poco nuestra которые versión я вам también. La цитировала. Вот vergüenza, это la то, что я вам dignidad, la сегодня fuerza. хотела рассказать. Если у Tantos вас по ходу autores se этой suicidaron очень después надеюсь, de что la вы guerra, es почитаете algo эти тексты и sintomático. заново Y обратитесь к hablarlo, кинематографу и explicarlo es найдете bien еще более difícil, интересные и новые pero вещи. vemos aquí una diferencia de cómo lo vemos nosotros. Aunque podríamos hablar durante el siglo de la Plata, Tchaikovsky y Есть otros вопрос в ejemplos. чате. Да, пожалуйста. En aquella época С en какими concreto, культурными факторами связаны a lo mejor no tuvo особенность tanto con Japón сюжетных que con насилий el в tiempo, японском lo cual кинематографе, в частности в ah, творчестве Такеси sugería Китано. estos conceptos. Igual que las memorias de la geisha es una Ну novela вот видите, с horrorosa o насилием podemos verlo вообще como вот un intento de Новый entender una cultura литературный lejana e базар, замечательный incomprensible. журнал, там Eso lo veo целый de esta сборник по manera. насилию. ¿Hay otras Насилие preguntas sobre la по-разному charla de hoy? можно рассматривать. Мне кажется, что No, это de momento стыд, no. да, Muchas идея стыда. gracias. Мы Les говорим, espero идея la vez que стыда– это viene. Y chao. не быть Adiós. сильным, это Gracias. вообще язык